Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Заявление премьер-министра Арсения Ценюка об отставке направлено в парламент, однако официально она еще не принята. Об этом на заседании правительства сообщил временно исполняющий обязанности премьер-министра Украины Владимир Гройсман. Премьер-министр Украины Арсений Петрович Ценюк оголосил про те, что он Премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк объявил о том, что он подает в отставку. Соответственно, им направлено заявление в парламент. Хочу отметить, что эта отставка официально не принята и пока парламентом не рассмотрена. И мы с вами выполняем обязанности в полном объеме. Арсений Оценюк формально остается премьер-министром Украины. Об этом заявил представитель президента в кабинете министров Александр Данилюк. И пояснил, 10 дней Верховная Рада рассматривает вопросы и либо принимает отставку, либо нет. Вчера премьер оголосив устно про свою отставку. Вчера премьер объявил устно о своей отставке. Я так понимаю, что сейчас она подтверждена также письменным заявлением. Согласно закону о Кабинете министров, у Верховной Рады есть 10 дней на то, чтобы рассмотреть этот вопрос. И если Верховная Рада примет эту отставку, то все равно Кабинет министров остается исполняющим обязанности, и все понимают, что это высокая ответственность. И все понимают, это высокая ответственность. В парламент поступило заявление премьер-министра Украины об отставке. Об этом сообщила пресс-служба аппарата Верховной Рады Украины. И, как сообщалось ранее, председатель Верховной Рады Украины Александр Турчинов отметил, что заявление после регистрации будет немедленно направлено в профильный комитет, который должен срочно рассмотреть его и передать на рассмотрение сессионного зала для голосования по этому вопросу. Спикер парламента готов созвать внеочередное заседание. О том, имел ли право Кабмин своим постановлением назначать исполняющим обязанности премьер-министра Владимира Гройсмана до того, как Верховная Рада еще не проголосовала за отставку премьер-министра Арсения Ценюка, в эфире ВТБ по телефону прокомментировал политолог Юрий Кочевенко. Скажем так, чисто правовой точки зрения что тут, безусловно, присутствует правовая коллизия, так как э, фактически, э, да и юридически премьер-министром продолжает оставаться Арсений Яценюк, но ввиду того, что он фактически самоустранился от этой должности, то, безусловно, он сам передал исполнение обязанностей первому вице-премьер-министру, потому что, ну, что, что еще оставалось э, Кабмину в этой ситуации? Тут возникает иллюзия с отстроением то есть, ну, ввиду того, что он самоустранился, то даже без процедуры импичмента, то есть, было просто постановлением Верховной Рады, он был устранен. Вот. А здесь видим уже, что кабинет министров своим постановлением может, как бы, ну, не то чтобы отстранять премьер-министра, но а, назначать исполняющих обязанностей. Национальный банк создал рабочую группу для разработки предложений по сохранению активов и пассивов неплатежеспособных банков, у которых были отозваны лицензии и принято решение об их ликвидации. По сообщению регулятора, в ее состав вошли специалисты НБУ и фонда гарантирования вкладов из лиц. В этом месяце уже состоялись первые заседания группы, на которых был рассмотрен проект ее регламента и обсуждены первоочередные задачи. Напомню, 5 июля с поручением создать соответствующую рабочую группу к Национальному банку обратился президент Украины. Петр Порошенко. Ситуация на востоке страны остается напряженной. Боевики продолжают обстреливать украинских военных со стороны России. Об этом сообщил пресс-офицер АТО Алексей Дмитрошковский. По его словам, из артиллерии обстрелян пограничный пункт пропуска Мариновка и два блокпоста сил АТО близ Дьякова. Из стрелкового оружия и гранатометов блокпост около Дебальцева. По словам Дмитрошковского, террористы продолжают использовать установки «Град». Сегодня ночью террористы продолжили обстреливать блокпосты. Так в час ночи с БМ-21 «Град» открыли огонь по аэродрому в Луганске со стороны населенного пункта «Фабричная». В 3 и 4 часа ночи с «Градов» обстреляли блокпост близ населенного пункта «Веселая гора». Осуществлен обстрел с БМ-21 «Град» позиций украинских войск близ Березового и блокпоста недалеко от населенного пункта «Мариевка». В зоне проведения АТО за сутки погибли 13 украинских военных, еще 19 ранены. Об этом сообщили в информцентре СНБО. А также отметили, что все раненые доставлены в медучреждение. Им оказана соответствующая медицинская помощь. Протягом цієї добы загинуло 13 військовослужбовців. За эти сутки погибло 13 военнослужащих. Мы также обещали дать полные цифры. За все время проведения АТО погибло 325 украинских бойцов. 1232 получили ранения различной степени. 1232 получили ранения различного ступеня. Еще два российских беспилотника сбито в Луганской области. Накануне вечером сотрудники Госпогранслужбы вывели из строя два летательных аппарата, которые нарушили воздушное пространство Украины и выслеживали места дислокации личного состава и военной техники у границы. Их сбили из стрелкового оружия вблизи одного из пунктов пропуска. Беспилотники передали СБУ для дальнейшей экспертизы. Напомним, в четверг в Харьковской области около границы с Россией пограничники обнаружили беспилотный летательный аппарат без опознавательных знаков. i Украинский журналист Антон Скиба 22 июля, захваченный в плен боевиками в Донецке, до сих пор находится в плену. Об этом нашему каналу рассказал главный редактор издания «Новости Донбасса» Алексей Мацука. По его словам, журналиста издания обвиняют в распространении информации о действиях боевиков в украинских, в украинских и международных СМИ. Коллеги журналистов во взаимодействии с местными органами власти уже создали координационный штаб по освобождению Антона Скибы. Тем не менее, террористы пока не идут на переговоры и не выдвигают никаких требований. И в процесс включены не только журналистские правозащитные организации, но и подключилась также Донецкая областная государственная администрация и Донецкий городской совет. Но тем не менее лидеры вооруженных сепаратистов отказываются от э, того, чтобы освободить Антона и э, никакие требования вместе с тем не выдвигают. Антон вчера выходил на связь с одной своей подругой сказал, что а, он надеется, что его скоро освободят, и не уточнял конкретно, когда. Он не уточнял, где он находится. По нашей информации, он находится в подвале здания службы безопасности Украины по улице Щерса. Защита украинской летчицы Надежды Савченко намерена обратиться в Европейский суд по правам человека в связи с отказом апелляционного суда удовлетворить иск о незаконности ее ареста в России. Сегодня Воронежский суд оставил украинскую летчицу под стражей до 30 августа. Судебное разбирательство проходило в открытом режиме, однако саму Надежду Савченко в зал суда не привезли. Она участвовала в заседании в режиме видеоконференции и давала показания на украинском языке. Сторона защиты наставила на изменение меры пресечения с ареста. На залог. Однако суд в этом отказал. Защитники летчицы также сообщили, что следствие по делу Савченко будет проводиться в Москве. И в ближайшее время ее могут перевести из СИЗО в Воронеже в московский следственный изолятор в Лефортово. Украинские летчицы инкриминируют якобы причастность к гибели российских журналистов. При этом сама Савченко в интервью телеканалу Life News, который считает рупором Кремля, категорически отрицает обвинения российской стороны. То, что меня обвиняют в убийстве русских журналистов, в принципе, никогда бы этого не сделала. Не стреляла бы никогда в безоружного человека. Как сказал когда-то один генерал из армии Степана Бандера, когда тот решил же его убить, что если моя смерть нужна Украине, то я готова и померти. Не важно, то есть не боюсь. Боюсь навредить своей жизнью, либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России. Ну, возможно, меня показательно убьют. Даже смертную казнь за то, чтобы. Но ну, это один из вариантов. <э, как бы, возможно, меня посадят, да, потому что там не смогут больше раза. Возможно, меня обменяют, сделают все прощения, российской убийцы, русские журналисты или еще что-то. Разыграют, как разыграют. Главное, чтобы все закончилось на Украине, миром. Украинская летчица Надежда Савченко участвовала в антитеррористической операции на востоке Украины как доброволец. В середине июня она попала в плен к пророссийским боевикам, которые вывезли ее на территорию России. Свободу Надежде Савченко. В Киеве возле посольства России проходит акция протеста против ареста и содержания в СИЗО Воронежа украинской летчицы и еще нескольких граждан нашей страны. Участники митинга считают незаконным похищение Надежды Савченко и вывоз ее в Россию. Активисты принесли плакат с надписью «Украине нужна надежда». Акция проходит спокойно, однако здание депмиссии по-прежнему ограждено заборами и находится под охраной. Организаторы говорят, если Россия не отпустит граждан Украины, то это может окончательно испортить отношения между государствами. Сегодня мы говорим о том, что Россия целенаправленно уничтожает веру в то, что восстановить отношения еще возможно. Эти все люди, которые там находятся, они все разные и по разным причинам прибыли в Российскую Федерацию. И это означает, что каждый человек, каждый гражданин Украины, который находится на территории России, сейчас под угрозой. Канада ввела новые санкции против России. Как сообщает пресс-служба правительства, в черный список попали компании, которых затронули санкции США. Речь идет о секторальных ограничениях в отношении Газпромбанка, Внешэкономбанка и Новотека. Также в канадском санкционном списке концерн Алма-Санте и несколько структур Ростеха, в частности концерн Калашников. Ранее решение ввести экономические ограничения в отношении широкого круга россиян заявил премьер-министр Канады Стивен Харпер. Премьер-министр Великобритании призывает ЕС к более жестким экономическим санкциям в отношении России. Об этом он написал в своем комментарии э, к изда э, изданию New York Daily News. По его мнению, Москва пытается дестабилизировать суверенное государство, нарушить его территориальную целостность, а также вооружить и обучить бандитов на Донбассе. Мир уже заплатил за это крушение малазийского Боинга, отмечает Кэмерон, и призывает Европу противостоять Владимиру Путину. Британский премьер считает, что серьезные экономические санкции – это единственный язык, который понимает Москва. Ну и далее полезная информация о мировых и украинских индексах, а также ценах на энергоносители. До встречи. thank you